Готовь себя, церковь, готовь. Смотри, приближается время, когда охладеет любовь, умножится грех и сомнения. Готовь себя, слышишь? Готовь. Смотри не плотскими глазами, держись исповеданных слов и не отрекайся делами. Стряхнись, мир готов поглотить, смешать тебя с грязью обманом. Не дай же себя ослепить в угоду всем дьявольским планам. Вставай, вот предатель идет. Держись, нет, вцепись в Божью руку. Беда всех нас переберет и скорбь нам окажет услугу. Раскроет, кто друг, а кто враг, засветит все лица без грима, все взвесит на верных весах, сквозь сердце проникнет незримо, все выплеснет, все всколыхнет, покажет, чем душу питали, где правда, где блеф, где расчет, все ракурсы спорной медали. Последнее время, беги, беги сквозь плевки по разлому. Я слышу Христовы шаги, беги от соблазнов к святому. Готовь себя, церковь, готовь. Светильник заправь до затмения, собою займись, не злословь. Храни себя от заблуждения. Смотри, чтоб тебе не упасть, чтоб кто не прельстил тебя ложью, не дай свою веру украсть и к адскому бросить подножью. Пока еще день, торопись, все громче удары набата, терпением впрок запасись, войною пойдет брат на брата. Склоняйся почаще в мольбе, когда будет Бог на пороге, смотри, чтоб тот свет, что в тебе, тьмой не оказался в итоге. Готовь себя, слышишь? Готовь. День черный уже наступает. Да не охладеет любовь, ведь только она нас спасает. Аминь.